Короче, что, смотри, что я хочу сказать по обстрелам сейчас. Их интересует ТЭЦ да. киевские, это шестая ТЭЦ и какая-то еще, это Дарницкий район и, по-моему, Деснянский, я не помню. Две ТЭЦ в Киеве их интересуют. Да. Потом их интересуют мосты, не забываем об этом, это все остается. Почему? Потому что Монастырский, когда я к нему ходила, сказал мне 7. Да. Я думаю, 7 мостов. А 7 числа Кременчуцкий мост ударили. 7 да. числа. Понял? Я уже думаю, либо это 7 мостов Киева, либо 7 числа будет. Но я думаю, что все-таки а -а -а. это, это, не Кременчуском мосту было. Мне кажется, что это будет Киев. Все равно. Потому что снова по картам падают мосты. Хоть усрись. То есть они падают все равно. Просто я не люблю привязываться к датам. Все люди, которые со мной на эфирах, они знают, я не люблю, понял, даты эти. Оно растягивается, там что-то немножко переносит. Я такое не люблю. Да, у нас попадание есть, понял, но я не люблю это. Но, Или мы... то прогноз и сказать, что вот так-то, так-то, ближайшее время вот ориентируемся, там неделя у нас есть, да? Пожалуйста, это неделя. Вчера, когда домой ехала, смотрю по картам, говорю, покажите, пожалуйста, мне, когда будет в Украине небезопасно. Про обстрела спрашивала. Падает девятка сначала, а сверху девятку накрывает десятка пикова. То есть, я так понимаю, что, соответственно, с 9 на 10 число будет какой-то обстрел или что-то они планируют, потому что пиковая десятка еще, понял, накрыла сверху. Ну посмотрим сегодня. Э, так, что еще хотела сказать? Мосты. Потом мне нравится на Нивках, знаешь, что показала? Какая-то mm. фигня связана с, э... блять, как оно называется? Торговый центр что там? Электросистемы. А, -а, а, не знаю, mm -hmm. что такое. Я не знаю, что такое. Там кто ну, посмотрела, зашла. Mm -hmm. вот. ну короче, там. Давай, ти, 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 по, ти по Києву всі міста, всі, всі проводились райони? Ну, я райони не хочу по Києву посмотреть. Я, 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 я просто по Києву не хочу, потому що у меня на каналі есть же прогноз по району. А, То, То есть. есть там же он целый, там целый, я прям цілий райони посмотрела все. Бо люди сказали, что мы не подивилися нормально. Хорошо, погнали. Давай с тобой быстренько підемо. Ти я специально пропустила. По заряду. Ну, там на каналі є, що ми про Судорський район старше. А, є, так. Да? Ну, щоб ти мені просто є, да. по, по тій ракеті, і ми закінчимо, щоб туди не вертались вже. А що по ракеті смотрети? Ну, тобто, це те, що вона не, не зірвалася, була пуста, бо це странно. розумієш, пролетіть всі, всі кордони і перепони і не взиватися. Ну, це ж теж странно. Тустпіковий, тостукова зап... десятка, падає, вона була наповнена, ну, вона була заряжена. А чи вона не взірвалася? Прикольно. Значит, силы бережут. Выше силы берегут Зеленского. Вот Туз-Червовый, это центр. Смотри, она была четко направлена туда, в центр. Вот Туз-Червовый. Ну, Кабмин, да, давай так. Вот выпали мужики, вот короли, много королей. И вот Зеленский, вот. Кабмин. І от десятка падає, йому просто повезло. От спіковий десятка, ну я не думаю, що він там був, але сам факт, що просто повезло. Видиш, десятка падає. Uh, Meri, тобі недавно було, дні три назад, і в падають. Люди питали сьогодні знову про трипільську ТЕЦ. і вона, я так зрозуміла, що вона раніше була ударяла, колись раніше десь років назад її ударяли, і це зараз знову питають чи, чи буде повтор по ній? Ми зараз прийдемо трошки по енергооб'єктах Київщини з тобою, uh, те, що люди просили, питали. Трепезская, что именно смотреть? Трепезская теплота станция. Руинации, прилеты. Ну, король пиковый падает здесь. Это ТЭЦ, да, получается? Yeah. Ну, так, і що дев'ятка пікова все одно виплавала, тож буду давати ці то, да, -то удари. Ну, не ту пікову, як падає зараз нам. Угу. Uh, Деснянська ТЕЦ 6. А ти про неї говорила, да, сьогодні? Ну, да, там дві ТЕЦ у нас в Києві є, Деснянська і на Дарницькому де та. А, ні, називається Обом і ім іде, да? Ага. А ну, Марія, подивимся, Київська ГЕС це район районі Ну, видишь, валет падает с пиковый. Сейчас валет только откроем, потому что... Ну, они, конечно, хотят сильно ударить туда, но оно типа как транзитом, понял, пролетает. Вот шестерка пиковая. Это дальняя дорога, пролетает, но они хотят, видишь, пикового валет, пустота падает, типа. То есть воно будет пролетать, это типа немає Ну, Спасибо, пока что так, вот. Но Ничего. все меняется 350 раз. Ага. А ну Марія, давайте подивимось, Ирина питає про Софіївську борщаговку. Это Київська область. Я по Київську області обещала сделать на каналі на своєму днях. А, ти ты не будешь дивиться. окей, погнал дальше. Е -э Любесенки, дивимося далі по ваших питаниях. Мария, про Чернігів питає, постійно Сирена не, не, не зупиняється. О, ну, предвестники я сегодня запишу, скорее всего, вечером. Я да убегаю через 15 минут сейчас. Я сделаю сегодня. Ну, я просто начну работать, уроки записать по второму и предсказания, еще там консультации у меня есть сейчас. Чернигов, видишь, тут падает центр, вот тут червовый, угу. неркопиковая вниз. М -м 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 -м. А у вас в центре есть в Чернигове живые районы, да? Угу. Софиевская, Борщаговка, это, блядь, Киевская область. Не рассказывайте, пожалуйста, мне про Борщаговку, Хорошо. Девятка Крестовая падает здесь. Это э, в Чернигове у вас есть? В центре жилые дома комплексы. что девятка Крестовая это типа как спальные вот, вот Ну я, ну, я думаю по любому есть. Там люди живут, я буду там. В центр живут люди. Не была просто. Дом. Никольская и Южная такие, правильно. Не рассказывайте, пожалуйста, для человеку, который знает. Ну, тут смотри, снова, короче, что показывает. Опять, блядь, тут у нас идет, это вот червовый валет, угу. это дети. То есть мы как-то предсказывали с этим театром, вот оно прилетело по этому театру, дальше за ними пиковый король, то есть, соответственно, за этим всем, я так понял, либо это СБУ, либо что-то милиция, за зданием снова оно показывает. Где-то рядом жилой дом, вот по девятке Крестовой падает. Есть там у нас в улице, есть в улице номер 5. Две пятерки выпало, 5, 5 есть, понял? Угу. Пять. И вот тут снова показывают, это вот... ну это центр, туз Червовый, это центр, все равно. Тут три туза выпало. Вот театр детский, то, что прилетало. Это центр города, насколько я понимаю. Вот туз Червовый, это центр. И туз Крестовый, конечно, у них там есть какое-то сооружение, и Девятка крестовая. То ли это какой-то дом, высотка. Не знаю. То ли это какой-то комплекс, у них недалеко, в центре. Вот недалеко от центра. Mm -hmm. Понял, оно все в центре, вот находится. То есть ему идет на там пятерки, да? Пятерка, да. Либо это, смотри, две пятерки. Либо там есть пять, либо десять, понял? Да. Пять-пять, будьте подивиться. Мария, пишет про, про чернобыльскую с постоянно летают разведроны. разве дроны? поднимемся подаемся загрозу ОС. Вот тоді ты бачила, чё тебе снело, что тут памятая, чё тут была эта загроза и оно прилетало. Блять, то выйди сама посмотри, значит, что тебя интересует. Тут вы сядь с картами посмотри. Угу. Я тебе не обязана ничем. Зараз подаемся. Нет, я просто смотрю общаком, понял? Угу. Это, уже, нет, это все неблагодарное дело, кстати, абсолютно. Ты будешь смотреть, будешь говорить, тебя еще засрут, понял, потом в итоге. Так по-любому, так ты отсюда не да, то она не выйдет, это Их с какого хера мне вообще тыкать, блядь? На вы надо обращаться ко мне. Там какая-то баба пишет, натыкает. Что это за, блядь, вообще... Извините, ёбаны в рот, блядь. Мария, будь ласка, подвинься, будь ласка. Да, ну я просто тебе говорю, что а она меня не знает, она не знакома со мной. Что за тыкание. Я, типа, понял, ну, вот ко мне люди на вы обращаются, я, типа, как-то так. Я люблю, когда ко мне на ты, но это же У -у -у. надо как-то воспитанно более, более, да, быть. Я никогда никому не выку. Я только на вы сначала, а потом уже, когда с человеком переходим в какую-то границу, тогда уже как бы на ты, ну то есть, когда да. уже познакомился, или когда человек сам говорит, что вот не люблю на вы, например. Да, ну, изручно быть, И... конечно. Даже люди, вот, которые младше меня, я изначально обращаюсь на вы. То есть М -м -м. я не могу тыкать, понял? Потому что, ну, я типа человека уважаю как личность. Вот вы. У меня такое воспитание. это нормально. Надеюсь, у них тоже такое будет. <laughs> Мария, так не можно надеяться, что кто-то здесь это меняет. Если оно вот природы не мило, то и не сможешь уже. И писать научитесь, пожалуйста. Невозможно это читать. Запятые пораставляйте там как-то. Еще раз, какой этот? Чернобыльская. Вольская станция. Нет, просто у меня есть личная границы. Я не позволю как бы их пересекать, свои личные границы. Все. Вот такой вот у меня характер. К сожалению или к счастью, не знаю. Если было бы другое, то сели бы на голову, все тут бы сидели уже. А люди так и делают всегда. Когда они только чувствуют слабость, то они садятся на голову. Мы это уже проходили. И с людьми, и с друзьями, и с хахалями, с моими, и со всеми. Есть такое понятие этикет, совершенно верно. Особенно, когда тебе там пишут, типа, эй, слышь, ты, типа, с таким понтом, посмотри. Mm -hmm. туда вообще, конечно. Посмотри, сядь. Если получится, конечно. Так. Короче, я всегда отвечаю людям вот тем, что, знаешь, вот отвечаю на их запросы тем чем они ко мне обращаются. Если это негатив, я негативлю. Если это позитив, я позитивлю. Если это какая-то критика, она должна быть конструктивная. Uh -huh. То есть, я не кидаю сразу из-за критики. Просто, в основном, это неконструктивная критика. Понял? Да. Ибо люди просто выражают свою какую-то свою думку. Они думают, знаешь, и вот одна людина, очень хорошая писала, «Боже, ну, там, «Боже, дай мне сил не высказывать свою думку по поводу и без повода». То есть, не всегда ваша думка уместна. И все. Но у меня уже настроение пропало. Может быть, будет обстрел. Да, что вчера ехала, я посмотрела там с 9 на 10, кстати. Ну, я не знаю, но... Обстрел э, АС? Ну, я просто спрашивала, блядь, спрашивала вчера просто небезопасно, когда в Украине будет по обстрел. Да, да. так, про Чернобыльскую. Пока не снилось больше не АС? Видишь, смотри, семерка пиковая падает mm. здесь. Да. Yeah. Они хотят, типа, они хотят. Но вот когда кроет десятка бубновая вот так вот сверху, то же самое выпало на ракету. Тут обратил внимание, yeah. типа, что просто повезло, высшие силы дали так, чтобы не было каки. Понял? Yeah. Тут то же самое: типа, чтобы не было и высшие силы уже хоть как-то кроют. Десятка бубновая. видишь, падает. Mm и пикового лет, но пикового лет вы знаете, да, мы эта карта мы любим ее, когда летит орешник, да. но мы уже поняли, что сейчас пикового лет часто проигрывается с потешка утром, когда все спят, вышли с укрытия и снова летят ракеты, понимаешь, что тут. А тебя была тебе второй человек дурак, да? Мне. Э, ну типа того, я смотри, я не сопоставляю игральные карты второе, такое не люблю, а, это все отдельная система, но вообще. Да, піковолі это дурак. Второй. Совершенно mm -hmm. карта пустоти. Совершенно а верно. Вов, підемо далі, Марія, а ну, біла церква, тец. Mm -hmm. Любесники, я ще раз. Будьте обережні. Белая церковь. Ну, везде семерка пикова, видишь, падает. Угу. Uh -huh. падает везде. Тут карты показывают, типа, что сейчас, в принципе, по ТЭЦ они будут пытаться попасть. И здесь семерки падают. Когда я спрашиваю про ТЕЦ, в любой город падают семерки. Это mm -hmm. карта стабильности. То есть, на постоянной основе сейчас они будут пытаться целиться по ТЕЦ. Понял? Да. Yeah. Ну, здесь пока тоже так. Семерка пиковая падает, но с девяткой рядом понял? То есть. Mm. Тобто они, ну, реально, тобто... У них цель, у них это цель. Понял, сейчас тец, у них цель по всей Украине. Вот девятка пиковая выпала, спросила, еще покажите, я говорю мне. Э, да, действительно, у них и Король Пиковый, то есть у них сейчас СТ цель, военные объекты, стратегические объекты, мосты мы тоже не забываем. Да. Вот. И все-таки я считаю, что король Пиковый не только проигрывается, как э, военные объекты, король пиковый еще проигрывается как э, с эти. Власті. Ага. Все по меріям удари будуть. Деші органи, так? Ану, Конечно, да А ну, да, подимося з тобою цю Бурштинсь... бурштинську тець. Люди пишуть писали, мені якось про неї ми забули з тобою, тому mm -hmm. вона на, захід... на заході України, вона між калушем і чим де вона там? А, просто бурштинська ТЕЦ. Просто її і поталість недавно, пам'ятаєш калуш бійці? так. Да, да. Я думаю, мабуть, це по ній. Вона на наберезі. Бурштин, мабуть, не сторштен. Туспіково, виш, падає сразу, так. Туда пытались сибити, не ну, виш, но может быть прильот, кстати. Вот смотри, туспиково. Угу. Да. Mm. да, конечно. Ну, в Львові тоже є ТЕЦ. Вона майже недалеко від центру, то есть вона не сильно, ну, то есть, ти поняла, це не на околиці сильно сильно. Зараз мені не кожен, це впікова карта, понял? Mm -hmm. Это, падає. Ну... Давай добре, давай просто подивимось туди Львів, ти подивишся, тому що чи тобі взагалі якась ідена загроза туди. Всегда то, по Львову люди просто постійно пишуть, Діма каже, що взагалі таке враження, що якісь, то, то, там когось убивають, знаєш, вже якийсь страх. Тобто атмосфера в місті не дуже хороша. Mm -hmm. Сейчас я отключу, отключу.